Итак, друзья, всем привет! Сегодня поговорим об Украине. Также некоторые подтверждения бегства ВСУшников. Пробежимся понятное дело, по полям, что там происходит по линии фронта. Ну и, соответственно, конечно же, США, Ближний Восток, Европа. Это все тоже, конечно же, разберем, что в мире у нас сейчас творится. Значит, начнем с BBC, я так думаю. Ну, давайте начнем так. Значит, французы признали бегство Анны Киевской, ну вот этой вот легендарной, такой вот распиаренной, так сказать, бригад Украины, которых подготавливают во Франции, все мы знаем об этом. В общем, побежали, товарищи. Что тут еще скажешь? Франция это признает, ну и, соответственно, во Франции на сегодняшний день, получается, имеется 59 тысяч дел по дезертирству. 59 тысяч, друзья. То есть 1700, которая, так сказать, доехала до фронта и убежала, так сказать, там плюс-минус все это в совокупе. Ну, понимаем, да, с вами, что не так-то оказывается и много. Тут вообще 59 тысяч. Но канал BBC, соответственно, сообщает, что дезертиров больше, намного больше, около 100 тысяч. То есть еще веселее. Ну и, соответственно, дальше, друзья, все вы прекрасно знаете и понимаете, что, естественно, вот эти все цифры, которые рисуются, пишутся, они говорят о том, что, соответственно, бегство идет. Они говорят, то есть, о том, что, соответственно, никто не хочет воевать. И сами европейцы на следующий день тоже признают, факты того, что уже, патриотов страны или что-то в этом духе, желаний там и тому подобное, ничего этого нет сейчас на Украине, поэтому, конечно же, то, что буквально в предыдущем ролике обсуждали, тоже сейчас повторюсь практически, что по сути своей на сегодняшний день Украину уже сдают, списывают, все. То есть понятно, что взять больше нечего, гнать людей, так сказать, под автоматами, да, там, под прицелами или, да, то есть смысла нет, потому что они не нацелены на какую-то войну, на какую-то борьбу, для них уже все потеряно, да и даже и ранее для многих и не было что-то там вообще найдено. Для них лучший вариант дождаться российских войск и сами понимаете, да, нормальной жизни, начать жить. Вот все, что, как говорится, интересует, поэтому многие, соответственно, по квартирам, по домам и сидят, и на улицу не вылазят на Украине. Вот, потому что ждут. Также, конечно же, США сейчас готовят там самый там огромный пакет, там, то ли на 6 миллиардов долларов, то есть для Украины. Понятно, что Украине от этого перепадет громулька, потому что я могу вам сказать, что скорее всего все вот эти пакеты, которые предыдущие шли, в последующем и сейчас, это все, соответственно, идет в Польшу, и в Польше, так сказать, сохраняется, потому что полякам нужно будет идти вперед, и им нужно будет, соответственно, какие-то вот именно вооружение, снаряды, боеприпасы и всего-всего-всего остального довольно-таки в приличном количестве. Вот, поэтому сейчас сливать на Украину то, что, соответственно, не принесет никаких ни плодов, ни поддержки, ни пользы, ни продвижения, да вообще ничего, то есть смысла особого нет. Да, там какая-то часть, она естественно поедет на Украину, но это доля, небольшая доля, может какая-то подпитка, она естественно будет происходить, просто потому что необходимо, чтобы украинцы все-таки как-то держались. Вот это все будет, естественно, происходить. Также Европа это все будет пакеты свои направлять, отправлять. Это тоже немаловажные моменты. И все это, опять же, направлено на часы, скажем так, на часы. Просто выиграть время. И все. Вот. Ну, а то, что вот мы с вами видим, вот это все бегство, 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 это так и будет продолжаться, и все это будет с большим и большим количеством. Дальше только это все будет расти. Потому что дух украинского воина пал. И даже не славой героя или как-то в этом духе. Просто пал. И все. Все их попытки в СМИ увеличить и расширить, так сказать, возможности призыва или вызвать гордость у украинцев за то, что им все-таки нужно сражаться.
пролетела мимо, потому что все видят, что сражаются они за то, что напичкиваются карманы долларами именно их лидеров, фашистских лидеров, которые о своих войсках не заботятся, не думают и лишь бросают и бросают их в пекло. Из этого пекла их вытаскивать никто не собирается. Дальше, друзья. Трубный завод взят в Курахово. Об этом сообщает как Министерство обороны, так, соответственно, и иные, так скажем, источники. Говорят, что в целом, да, все-таки Курахово полностью взяли. Курахово под нами. Теперь начинается выбивание из вот такого полукольца, ну там даже кольца, по сути своей, практически. То есть осталась там дорога на выход просто. Гонят их, соответственно, сейчас выбивают из вот этого вот элемента. Но там в целом, друзья, тоже, сами вы все прекрасно понимаете, это, конечно же, снова проблема в том, что их надо было выводить оттуда ранее, вот эти все войска, которые там были, ну, их там, понятное дело, задержали, теперь они под огнем будут выходить, если будут выходить, то их, соответственно, расстреляют, если они будут пытаться там держаться и что-то там как-то из себя выдавить, попытаться что-то показать, доказать, то есть это снова мы с вами прекрасно это и видим, и понимаем, впустую. Ни к чему это не приведет. Только к потерям, гибели, то есть все они там полягут. Поэтому многие сейчас на Кураховском направлении сдаются. Ну, кто-то все-таки продолжает бороться. Вот, то есть у них просто вот ситуация такая вот сложилась. И все это, опять же, благодаря руководству, опять же, командованию. Кто не хочет, чтобы оттуда кто-то что-то куда-то вылазил, выходил. Почему не хочет, мы это тоже с вами обсуждали. Здесь все, как и всегда, плоско. Потому что надо истребить воинскую армию. Все. Это вот даже в 23-м году, друзья, мы с вами это обсуждали. Тут удивляться нечему. Это очевидные вещи. Дальше, друзья, Великая Новоселка под огнем. Там, конечно же, были моменты попыток договоренности, чтобы, соответственно, либо покинули, либо сдались, как бы, вариантов таких несколько, как бы, ну, пытались, соответственно, решить эти все вопросы, так сказать, на скорую руку, но в целом, как мы знаем, сейчас все равно продолжается там борьба, огонь, то есть тоже некоторые сдались, некоторые побежали, кто-то куда-то как бы делся, кто-то где-то затихарился, то есть, ну, в целом, все идет, опять же, вот по такому стандартному сценарию, когда, соответственно, их берут в кольцо, и опять они как бы в жопе. Вот, опять они как бы на убой все там себя оставляют. Ну, в общем, стратегия Украины, что загнать парней, соответственно, в капкан, и потом, соответственно, там им... В общем, я думаю, все вы понимаете. Дальше, друзья, Торецкое направление, соответственно, бои не стихают тоже. Значит, мы там расширяемся сейчас на Торецком направлении, ну, то есть появились возможности, понятное дело, сейчас идет как бы уже такое, скажем, сокращение поставок туда, так сказать, опять же, резервов, да потому что их просто нету, в принципе, поэтому как бы там просто остатки пытаются удерживать то, что удерживается, и, понятное дело, особо от этой от них вообще пользы как бы никакой. Их опять же сейчас возьмут в кольцо, и дальше, соответственно, там же их и... В общем, я думаю, тоже все понимаете. Действительно выглядит как одна единая стратегия. Просто взять кучку военных, в котел их, и все. И пусть их там грохнут. В общем, Часов Яр, друзья, тоже боремся за позиции. Давим пока вот врага, как говорится, как можем. Все, в принципе, нормально как бы идет потихоньку, помаленьку, как бы раскачивается. Тоже резервов там не хватает, силы Украины не хватает. В общем, все эти вот этот завод, опять же, они не могут никак там, в принципе, и контролировать нормально, и вроде как держат, и вроде вот это все, опять же, вроде, но ни к чему, опять же, это все не приводит, друзья. То есть ситуация тоже у них там такая, вот прям идентичная, между прочим, поэтому я думаю, не буду заострять внимание, там все везде, по сути, получается идентично. Вот. Ну, кроме Курского направления, конечно, друзья, здесь несколько дней мы с вами прекрасно знаем, помним, были как бы, ну, такие попытки отвлечь внимание, были попытки, соответственно, создать какую-то угрозу, проверить, прощупать оборону. Но все равно это ни к чему не привело, все везде под контролем, все везде фиксируется, соответственно, отработали, пытались заглушить, не вышло заглушить.
Есть другие, так сказать, у нас рычаги, так сказать, благодаря которым мы даже в случае вот этих всех применений серьезных рэп можем, так сказать, удерживать позиции и отстаивать свое. В целом, конечно же, не забываем, что там еще как раз на тех или ну, на одном из направлений, скажем так, где пытались украинцы создать такую левую видимость того, что они там наступают, находились бывшие ЧВКшники, которые разорвали там все в пух и прах, соответственно. А там, как оказалось, когда взяли пленных, вообще просто сброд. Просто сброд. То есть не военные, не какие-то специалисты, не подготовленные люди, не профессионалы, о которых постоянно говорится, да. То есть это просто отправили мясо. Ну, в общем, получите, распишитесь, так сказать. Ну, в целом, пока как бы не сказать, что все прекратилось, понятное дело, прекратится, когда освободим, но стихло. Стихло с небольшими, так сказать, скачками. По Украине пока вроде плюс-минус в целом все, ну, а как и всегда, она все равно все в перемешечку идет, друзья, не забываем. А теперь давайте перейдем к Ближнему Востоку. Хотя, я думаю, давайте про Европу немножечко тоже обратим внимание. Здесь кратко, друзья, в целом, как бы, многие сейчас советуют Европе именно обратить внимание на внутренние проблемы страны. Ну, а мы, как видим, сейчас Европа везде ищет виноватых, ищет врагов. Вот также та же самая Франция уже как бы ищет везде и во всем, как бы и все у них виноваты. И вот Россия и Азербайджан там тоже вообще прям для Франции представляет серьезнейшую угрозу. Но мы помним с вами, что Франция, соответственно, Армению накачивает вооружениями, поэтому, конечно же, здесь ситуация сложная. Плюс Францию выселяют из Африки, вообще просто отовсюду. Это тоже для них, конечно же, проблема. Плюс другие направления и регионы везде, где Франция контролировала те или иные, так сказать, земли, острова, города, так сказать, тоже, соответственно, там их выселяют, и в этом как бы принимает активное участие Азербайджан, ну и, понятное дело, Россия. Вот, поэтому для французов свойственно вот так вот распыляться, кричать, шуметь, надеяться на то, что что-то это изменит. Факт есть факт, как бы жить за счет других уже не получается. Поэтому правда пошла наружу. Вот в целом, как бы то, что мы сейчас с вами вот по Европе можем пока вот видеть, это вот как раз вот эта работа в том, что они сами враги своих стран, но пытаются переложить вот эту всю, так сказать, проблему на других. Ну, я уже не раз, друзья, в принципе, говорил, что Европа, что США, они как бы изолированы. Вот, они самоизолировались, по сути, получается, за счет вот своих вот этих вот действий, своего поведения, этих санкций, наглости, попыток там купить кого-то, забрать что-то. То есть они пытаются решить все деньгами, расшвыривая их направо и налево, как бы, и вроде как по старинке должно как бы сработать, но это не работает. Люди видят иные моменты, которые наиболее важны для каждого человека, то есть так же, как Россия, да, все мы понимаем, что деньги как бы не решают, если у нас страну заберут, нахрен нам эти деньги, мы что дальше делать будем? А нас как бы прям, гляди, везде ждут, везде встречают, с цветами прям. Вот, то есть, понятное дело, что Родина здесь уже как бы дороже намного. И многие государства, как и вот, к примеру, Грузия, тоже, соответственно, работают над тем, чтобы, соответственно, свое оставалось при них, а не идти на поводу, чтобы, как говорится, оказаться в аду. О, даже как-то вот стихами. Вот. Ну вот смысл, друзья, такой получается. Между прочим, да, Грузия сейчас на сегодняшний день тоже прямо заявляет, что, соответственно, ничего у Европы, ни у Запада, ни у США, короче, ничего не вышло. Никакие там ни санкции, ни попытки какого-то продавления тоже нет. Украинского сценария тоже, соответственно, благо миновали, говорит, ничего подобного, то есть все под контролем. Вот. То, что пытаются открыть второй фронт, там уже как бы некоторые лидеры, так сказать, Грузии на сегодняшний день говорят, что в целом как бы уже ощущается такое понимание, что скоро, ну прям буквально вот в ближайшее время, да, Европа просто прямо скажет как бы Грузии, что давайте открывайте второй фронт, как бы, ну и вот уже просто у них кончились, так сказать, какие-то возможности давления или, то есть это все прекрасно и видят, и чувствуют, и понимают, что здесь уже как бы
только лобовое такое уже движение пойдет, потому что такими вот кривыми своими действиями, так сказать, ничего не получилось. Украинского сценария не вышло, ничего, никакого свержения не произошло, переворота тоже, в общем, впустую все. Бабки были просто потрачены впустую. Ну, здесь, друзья, тоже стоит понимать. Грузия – это Грузия. Это население, нация, которая, соответственно, видит друг друга об этом. А, нет, об этом я не говорил. Об этом я с друзьями общался, со знакомыми. Когда еще в 14-е годы, туда дальше, после вот Украины, там начались вот эти вот тоже шумы в сторону Грузии. И там, короче, произошел такой момент. Еще Путин тогда сказал, давайте, ну, бесплатные самолеты, все это предоставили. Соответственно, наших людей, наше население, именно туристов, отдыхающих и так далее, просто взяли, собрали и вывезли из Грузии. И все затихло сразу. А они ходили, кричали: оккупанты там, тра-та-та, в общем, русские там земли оккупируют. Я думаю, все вы прекрасно это помните. Были эти моменты и по ТВ, и везде об этом рассказывали. Ну и смысл там, я думаю, все вы прекрасно понимаете, что именно когда, ну, назовем так, белоликие покинули Грузию, все в Грузии затихло, потому что друг на друга тыкать пальцем уже как-то не с руки. Это как бы, ну, не Украина. Вот. В общем, вот такая вот проблема, как бы, которую американцы, европейцы не учли. Вот. И здесь сейчас с развитием всех вот этих вот изменений в Грузии мы видим то, что все-таки Грузия пришла к тому, что, соответственно, санкции, которые требуют от Грузии ввести против России, это крах грузинской экономики, запрет сотрудничества, там, торговли и так далее. Движение по украинскому сценарию – это вообще получается смерть для Грузии и грузинского народа. И в итоге получается, что курс на сегодняшний день, который держит Грузия, это единственно правильный курс для того, чтобы спасти свое государство, чтобы его, так сказать, поднять, развивать и жить в достатке и благополучии, без каких-либо угроз, давлений и так далее. Хотя со стороны Европы, как мы помним, давление будет происходить. Дальше, друзья, пойдем. Значит, по Европе по всем этим моментам разбежались. Давайте, значит, пробежались. Перейдем на Ближний Восток. Значит, Израиль у нас, друзья, закупил у США оружие на 8 миллиардов долларов. И, понятное дело, что это все, понятно, в сторону, конечно же, Ирана копится. Тут и Ливан, и Йемен. Все это тоже, понятное дело, под прицелом на сегодняшний день. Хотя, конечно, информация пошла, что якобы уже переиграли ситуацию, как мы видим, быстро, да, сначала вроде там Израиль заявлял, что он с Ливана не выйдет, теперь, соответственно, вроде как выводит войска, то есть там вот это вот моменты такие, знаете, интересные, подковерные такие, ну, действительно подковерные игры. Вот, но это пока. Трамп еще не пришел к власти, все его ждут, потому что Трамп именно как раз-таки в сторону Ирана очень негативно настроен, очень-таки он агрессивно с этим совсем постоянно себя ведет, он особенно с Ираном вообще постоянно не шутит, и его цели, как бы это понятно, что война, бомбардировки, уничтожение, воровство и все в том же духе, при том, что я вам говорил, что все вот эти, не говорил, в принципе, сейчас вот у Трампа вот эти все замашки, вообще просто какие-то, не знаю, как их даже охарактеризовать, но хуже, чем у Байдена, если так по-простому. Да, если мы будем говорить политика Трампа и политика Байдена, то Байден хотя бы понимал, да, что это граница там одного государства, это граница другого государства, да. У Трампа вообще, по всей видимости, фляга свистит по черному, по-афроамерикански. Вот. И он, конечно же, сейчас предлагает, значит, купить там Гренландию, забрать Гренландию. Теперь он уже вообще рисует картинки, якобы Британия это уже наша. В общем, все он там в картинке показывает, что вот именно уже окрашена, соответственно, вся Канада вместе с США в один флаг. Все это вот уже целое подписывает даже United States, там все, Соединенные Штаты, в общем, все нормально. Вот. То есть у него пошли такие вот амбиции колоссальные, закупка, забор, все, он уже весь такой человек, который не имеет границ, он хочет забрать себе все земли, там уже мексиканские в американские там заливы, проливы поперемешать, поперевесить самое
переназвать. Вот, то есть, ну, вот как-то вот мы видим, что здравомыслия здесь, соответственно, друзья, тоже как бы, ну, нет. Здесь только амбиции, и они слишком такие заоблачные, слишком масштабные, чтобы вообще они произошли. До инаугурации Трампа решить вопросы, так сказать, Трамп сейчас не решает, как он говорил по Украине, он решит все эти вопросы. Но по факту, что мы можем сказать, что после, как бы вроде он будет с Путиным там вести диалоги, ничего подобного не будет, друзья. Он, конечно, может и сделает вид или попытку, но все это будет чисто воды, как бы показуха, попытка просто узнать, что там, как там, зачем и почему, и все равно это не пройдет ни к чему. Вот. Тем более, когда это все произойдет, тоже никто ничего не знает, и сам Трамп об этом тоже ничего не говорит. То есть, в общем, до этого врал, после будет врать, и в процессе будет постоянно всякую ересь нести. То, что, соответственно, Израиль закупается, это мы еще в предыдущем ролике объяснили, потому что действительно сначала была ситуация такая, что необходимо было с Сирией отработать, Сирии отработали, сейчас, соответственно, начинают, Израиль закупаться начинает. Вот. И вот здесь понятное дело, что вот как раз по Ближнему Востоку, что мы видим, еще очень важный момент, это как раз Йемен, который атаковал авианосец США в Красном море, также нанес удары по Израилю. Это мы тоже, в принципе, они вообще, между прочим, что меня как бы удивляет, Йемен на сегодняшний день реально отдувается за всех. И за Иран, и за Ливан, и за сектор Газа. То есть он просто, понимаете, лупит каждый день. Каждый день он просто по всем направлениям. И по американцам, и по британцам, и по Израилю постоянно лупит, и по кораблям всяким лупит. Вот просто без тормозов херачит, херачит, херачит. Вот все, что я могу, друзья, действительно сказать вот в этом плане, что ребят действительно молодцы, они за всех сейчас вот пытаются отдуваться вот этими вот ударами, этими ракетами, этими постоянными налетами, то есть, ну а как иначе, да, то есть здесь ситуация очень-таки сложная, американцам срывают все операции, то есть, ну вот так вот, друзья. Потому что, ну, все мы с вами видим, что Иран на сегодняшний день как бы не с руки ему какие-то действия производить, да, в сторону Израиля. Ливан, соответственно, тоже как бы борется, подобиться пытается своих каких-то там территориальных там вот этих решений и прекращения огня. Сектор Газа, то есть тоже как бы пошли уже на освобождение мирного населения, то есть, ну, понятно, что надо как-то тех самых пленных как-то освобождать, тем более там больных вроде как много, там и то хрен знает, живы, не живы. То есть там такой момент был сложный, сейчас вот в процессе обработки идет, да, то есть вроде как-то все начинает, понимаете, стихать, уходить вот именно вот в такой вот, ну как сказать, именно в таком направлении мира все это идет. Вроде как, знаете, если Израиль получит свое, то как бы он вроде как на этом на всем и закончит. Ну, с одной стороны, логично. С другой стороны, нелогично. Вот. Почему? Потому что, я думаю, все вы прекрасно также понимаете, что Израиль работает в интересах США, а США не заинтересованы, соответственно, в прекращении огня на Ближнем Востоке. Я думаю, этого, в принципе, достаточно, но, конечно же, всегда надо пояснить. Я думаю, если будут интересно, я, конечно же, это все более подробно поясню в отдельном прям материале. Мы это можем тоже разобрать. Но пока не будем в это все погружаться. Просто пойдем немножечко дальше, также по Ближнему Востоку, друзья. Что касательно вот этих всех ударов, это, конечно, понятно. Но у нас сейчас, опять же, США снимают санкции. Ну, как ослабляют санкции в отношении Сирии. И санкции они эти снимают на сделки, которые затрагивают торговлю энергоресурсами сирийскими. Я думаю, здесь мы как раз с вами и видим, что американцев интересует в Сирии, чем они конкретно там занимались, занимаются и продолжают заниматься. Также они, конечно же, давят на Сирию разнообразными, так сказать, действиями, заявлениями, чтобы лидер Сирии, соответственно, начал работать именно вот в нужном направлении им. Вот. Ну и, понятно, пытаются предоставить им, опять же, какие-то такие, знаете,
Я уже говорил об этом, об этом также ранее говорили американцы, что они собираются вот снять все эти санкции, они планируют, то есть предоставить Сирии возможности, то есть чтобы все было хорошо и благополучно, что мы в принципе и видим. Они хотят им дать сначала, на первые полгода, между прочим, все вот эти вот санкции они там списывают, снимают, вот, дать, а потом забрать. То есть хорошая жизнь сначала придет, а потом уйдет. Вот так вот это все обычно работает, и как бы понятное дело, что вот за эту хорошую жизнь люди захотят, понятное дело, сражаться, бороться и жить, чтобы вот так вот хорошо все было. Это стандартные их, опять же, действия по развязыванию войн, то есть это вот демонстрация, это показания, это реклама, опять же, громкая, чтобы потом, соответственно, сделать так, как им это нужно. Также, друзья, касательно санкций, еще один момент от США, это, соответственно, они начали угрожать Китаю за поддержку России. Ну, то есть снова вот эта бабская ихняя движуха, ну, в предыдущем ролике я тоже об этом рассказывал, то есть это не мы от вас отказываемся, это вы от нас отказываетесь, да, или там вот это вот движение, вот тупорылое, ну, как сказать тупорылое, женская такая вот момент, женский. Просто от мужчин это слышать как-то не особо с руки. Но, тем не менее, друзья, понятное дело, что они все это сейчас скрутят с этими санкциями. Бумажки вот эти в переплет, дурдом, короче. Одним словом, друзья, ну что поделаешь, что поделаешь. Китаю, конечно же, наплевать на США с высокой колокольни. Для Сирии, понятное дело, это наоборот как глоток воздуха, то есть возможности какие-то как-то что-то делать, двигать, торговать. А с кем торговать, я думаю, все понимаем, что с американцами. Вот. Взамен американцы будут предоставлять вот как раз-таки красивую жизнь, которую, опять же, Анна Лена Бербак привезла, так сказать, с некоторыми, так сказать, ну, подчеркивания, назовем это так, вот, на которых она делала акцент. Ну и дополнительно остальные государства, которые тоже, соответственно, предоставят то или иное. То есть это важный момент. В остальном, друзья, сейчас все, конечно же, активно ждут прихода Трампа. Прям прихода Трампа. Вот, когда, значит, припрется этот Трамп, и начнется, соответственно, уже действительно задница. Но я думаю, просто вот те сейчас заявления, которые он сейчас раскидывает, разбрасывает, то, что он сейчас пытается продавить, рассказать и показать, это все всего лишь просто нужные заявления для создания давления. То есть он создает такое фейковое давление на всех и вся. Конечно же, многие понимают, что, соответственно, с ним все будет очень тяжело и сложно. И надо, соответственно, как-то либо бороться, либо договариваться. Вот, то есть человек может повести себя по-всякому. Ну, такой элемент непредсказуемости сделает. Но это все, знаете, как простые бизнес-схемы. Он их запугивает, делая это все для того, чтобы в последующем даже минимальное такое, самое, можно сказать, невыгодное предложение, да, выглядело уже наиболее выгодным для тех или иных государств. Потому что, а как иначе? А вдруг он вообще тогда ничего не предложит? Или еще хуже как-то там поступит, санкции ведет, или вообще запрет какой-то, вывезет базы, например, если говорить про Европу, да, оружие заберет, то есть еще что-то там создаст, сделает, да, или там вообще земли начнет отбирать, потому что Европа сейчас, мы все прекрасно понимаем, зависит от США, вооружения у них собственного нет, закупаются они всем и все и вся у США, соответственно, опять же, ну, проще говоря, обеспечивает их США, по сути своей, да, если сейчас Америка как бы пойдет чуть ли не с войной, так сказать, на Европу, ну, как бы Европа станет новыми штатами США. То есть вот вам, пожалуйста, красивая такая картинка, продолжение, так сказать, развития идей, так сказать, вот этого вот со свистящей флягой Трампа. Вот вам, пожалуйста. То есть и они ничего против этого поставить не могут. И в итоге, понимая вот эту картину, что, соответственно, он может как бы вот такими вариантами брать и давить, и они в ответ ничего не смогут сделать, приходится вот понимать, что, увы, тем более, как бы мы видим, да, что с Россией рассорились, с Китаем рассорились, со всеми рассорились, остается только дружная им Британия и США. Ну, а тут и США начинают, как говорится, далеко не мирную движуху. Все.
Вот вам и пожалуйста. В итоге невыгодное станет выгодным. А куда деваться? Каждое слово будут, так сказать, впитывать и дружно головками кивать. Все, что они будут делать. В остальном, друзья, конечно же, будем наблюдать, продолжать смотреть, что там и как, и зачем, и почему. Ну, на сегодня все. Спасибо за ваше внимание. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии и всего вам доброго.